К сожалению, многие итальянцы по приезду в Москву забывают свой акцент, поэтому клиника по восстановлению акцента. Итак, давайте начнем наше лечение. Значит, первое слово. Скажи. Уюф. Вот, да? Уюф. Ты дурак что ли? Как? скажи, смотри, и фи сладкое такое. Ты вообще когда девушку симпатичную такую сексуальную видишь, что говоришь? Ух, какая я пью А, ну согласен, да, согласен, неудачный пример. Ладно, давай другое слово попробуем, легкое такое. Тренировка. Это легко, да? Тренировка. Нет, понимаешь, поющий язык итальянский нужно петь. Тирин, тирин, тренировка. Ну? Ладно, ну давай вот такой способ попробуем. Вот смотри, видишь, девочка сидит. Девочка, он мой, он красивый. Нет, подожди, подожди. По правильному она моя. В смысле твоя? Нормально. Что я потом поговорю? Ладно. Безотказный метод. Сколько лет в Москве? Десять. Уже прям вот прям. Мариной. Понятно, я тоже. Смотри, значит, закрой глаза, вспомни аэропорт. Тебя провожает бабушка. Что она тебе сказала? Внучок. Самое главное помни. Подожди, подожди. Бабушка русская, что ли, была? Ну да. Ну ладно, что тебе дедушка сказал? Und... Тихо, тихо, что за семейка, слушай.